Моя семья сложилась не очень счастливо. И в этом виновата не только я, но и моя мама. Когда мне было 10 лет, меня мама бросила в Москве. После всего прошло полтора года, и она меня забрала домой. Все было так же. Мама пила, я гуляла. Прошло 4 года. Я начала воровать. К этому результату я попала в колонию. Здесь меня научили ценить Ценить себя, людей, все, что у меня есть, все, что мне дают. Уже пять месяцев мама мне не пишет. Я не могу понять, нужна ли я ей вообще или нет. Я написала ей четыре письма, но ответа от нее так и нет. Мама, я люблю тебя, полюби меня.